нажал. Всем привет! Я Макс. Сейчас, секундочку. Подкинем дровишек немножко в наш камин. Кстати, пару лет назад мы построили дом из сик-панелей. Ну и в этом году поставили камин. Мы долго выбирали, смотрели разные камины. Овальные, круглые, высокие, большие. Даже дорогие смотрели. Вот, но выбор пал у нас на эко-камин Мюнхен. Наша модель называется пристенно-угловая. То есть ее можно поставить как у стены, как, собственно, сделали мы, либо поставить ее в угол. Есть они, по-моему, в двух цветах, если мне не изменяет память, черный и серый. Ну, мы взяли черный, более классический цвет. Про компанию Камин-Дом узнали совершенно случайно, через интернет. У них очень много отзывов, как раз таки смотрели отзыв и увидели их. Решили к ним прийти, посмотреть. Ребята-продавцы очень качественно нам все рассказали, показали. Ну и, собственно, результат налицо. Камин обладает такой фишкой, как называется поддувало. Воздух поддувается, и, соответственно, огонь идет красивее, ярче. Либо же языки пламени замедляет. Стекло позволяет увидеть все это воочию. Давайте немножко сделаем посильнее огонь. Дров у нас не так много, но все же позволяет насладиться красотой. Установили нам его всего за один день, я бы даже сказал за полдня. Приехали ребята-мастера со всем материалом, все качественно сделали, аккуратненько, потом убрали за собой. Вот. Камин достаточно бюджетный. Современный дизайн у него. Есть, скажем так, притопочная часть, куда можно сложить красивые дровишки, ну и зимой их подкидывать. Сижу, и честно, мне уже жарко. Хочется раздеться. Вот. Но я думаю, это уже совсем другая история, не будем об этом. Если вы думаете, какой камин выбрать, обратите внимание на фирму Эко-Камин. Они очень интересные, достаточно бюджетные, качественные камины. Уверен, что вы сможете найти, что вам по вкусу. Ну а мы будем наслаждаться нашим камином. Всю зиму будем его топить, радоваться. Ну и зимние вечера с чаем, я думаю, в кругу семьи нам точно будут обеспечены у камина. Всем пока!